пятницу в Самарской области малооблачно, пройдет небольшой дождь и гроза, плюс 24, плюс 26 днем, ночью 18-20 выше 0. Ветер северо-западный, западный, скорость 1-3 метра в секунду. В Сызрани облака, грозовой дождь. Днем плюс 24, ночью плюс 19, северо-западный ветер, скорость 1 метр в секунду. В Тольятти небольшая облачность, дождь с грозой, днем плюс 26, ночью плюс 21 градус, ветер северо-западный 2 метра в секунду. В Самаре малооблачно, небольшой дождь и гроза, плюс 24 градуса в дневное время, ночью плюс 20. Ветер северо-западный 1 метр в секунду, атмосферное давление 747 миллиметров ртутного столба. Влажность воздуха 71%, геомагнитное поле слабо возмущенное, температура воды в реке Волга 22 градуса. Прогноз погоды предоставлен погодным порталом kismeteo.ru.